команда играла, ну вы сами видите практически на пределе своих возможностей, то есть, ну играли э э э э э с потенциальным чемпионом э э Европы. Да, обидно, что проиграли, могли выиграть, к сожалению, чуть-чуть, как всегда не хватило в, в, в конце точности. Выполнили все, вывели на бросок, но, к сожалению, не не забили в конце броска. Мы боролись за счет агрессивной защиты. Они сделали 25 потерь. Они сделали, я точно не помню, по-моему, в районе 14 или 15 в первой половине. Поэтому за счет агрессивной защиты только э, есть возможность играть против нее и взять подбор и убежать. К сожалению, мы со второй задачей взять подбор не справились. Очень много подборов на нашем щите, но вы видели, они очень высокорослые. У нас, грубо говоря, один Березкин, который получил 5 фолов, имеет рост 2,8. Остальные 2,2,01, 1,99 метра. Даже ставя спину, к сожалению, невозможно подобрать против таких. Они стоят и, и подбирают этот мяч через головы. Но есть резерв. Нужно бороться, нужно выдавливать таких игроков. К сожалению, не смогли это сделать сегодня за счет подбора, за счет того, что они подобрали на нашем щите. Это ключевая ну, основная причина, почему мы проиграли. Я всегда ставлю максимальные задачи, пусть даже будет самая сильная команда. Мы будем бороться до конца, пытаться выиграть. Вы видели, мы боролись до конца, пытались выиграть. Да, можно было сохранить силы завтра на Италию, но к сожалению был шанс зацепить эту игру, и мы мы не могли при своих трибунах сдаться и, и оставить силы на завтра. Италия очень хорошая команда, она сегодня проиграла Латвии. Я видел первую половину по интернету трансляции. Они в первой половине практически все забили и обыгрывали достаточно с двукратным преимуществом Латвию. К сожалению, в концовке у них не, ну, не к сожалению, для них в концовке у них не пошел бросок и <как> они проиграли Латвии три очка в конце буквально. Поэтому не, нельзя рассчитывать на то, что они завтра тоже не попадут, понимаете? Будем, будем играть в свою игру, стараться защищаться агрессивно и не дать им сыграть в свою игру. Ну, всю игру боролись, может стать. Ну, они вырывались вперед, мы догоняли. Был шанс, конечно, выйти вперед, но в конце сделали глупые ошибки. Я думаю, это стало причиной поражения. В принципе, на тренировках работы на то, чтобы ну, поставить спину, там, отсечь больших. Но иногда получается, иногда нет. Ну, будем работать дальше. Да, боролись всю игру. В принципе, если бы мы не боролись, отрыв бы был намного больше. А так боролись и ну, сокращали, как получалось. Да, зрителям большое спасибо, они нас поддерживают в каждую секунду. Я думаю, если их поддержка не была бы такой, мы, я думаю, не так заряженно играли. Мы с итальянцами еще не играли нигде. Мы, конечно, будем очень хорошо настраиваться на них. Они вчера проиграли, о, сегодня Латвии проиграли. Я думаю, они тоже очень будут ходить победить, но мы, отдадим дадим все силы, чтобы победить их задача максимальная, в призеры выйти. А там ну, будем бороться, как получится, так получится.